Ребята, всем привет. Привет. Думал, что надо будет представляться, но вспомнил, что можно сказать, да просто мы снова. Решили мы отправиться в теплые края, закрыть сезон по ловле карпа. Попытаться это сделать без баранки. Да, есть шанс. Какая? 6-я? Это 6 уже было нулевых. Я потом еще голову. Есть шанс поймать 7-ю баранку в этом сезоне. Вот. Ну, надеюсь, что у нас будет все отлично. Твой рекорд какой? Пока 9, по-моему, 11. По карпу 9 килограмм. У меня 16 800 с копейками. И у нас есть надежда побить этот Big Fish. Выехали мы вечером. Дорога в пути у нас сколько составила? 14, наверное, да? Где-то почти 15. Почти 15 часов. Потому что ехать прилично с Брянска до Ставропольского края. Вот. Ну, мы почти уже подъехали. Погодка отличная. Надеемся, что штормовых ветров тоже у нас не будет. И мы отлично половим. Перед самым уездом организаторы решили провести, скажем так, фестиваль, закрытие сезона. И это немножко внесло коррективы. Но, с другой стороны, будет лишний повод, да, перезаброситься. Конечно, мы планировали на рыбалку, но по факту, получается, едем на турнир, где будет небольшое количество команд. Я думаю, что организаторы сделают все возможное, чтобы все половили. То есть выберут самые наиболее перспективные сектора. Мы, хотя на 100% об этом еще не уверены, что он действительно состоится. Вот. Ну, мы надеемся, что мы в любом случае хотя бы половим рыбу. Его не половить, нам бы ее поддержать желательно. Ловили мы до этого. Да. Ну, судя по 7-й баранке, тащить тебе жребий точно не даст. Ты, кстати, в церковь сходил? Не успел. Ну все, тогда, ребята, это снова, наверное, рыбалка будет без рыбы. Мы на месте помолимся. Все, мчим дальше. Так. Третий сектор засунете? Посажать в одну. Это тогда получится 30. Ну, значит, я говорю, 3, цифра 3 была. Я же говорю. Не, 5. Да. Самый наполнительный момент. 12. 12. Сядем в даму. 11. 11. Недалеко Рядом там перенес. Там будет, что я вам остался. Давай, 14-й. 10. 10. Так, друзья, прошла у нас жеребьевка. Я вытянул 10-й сектор. Не знаю, хорошо ли это или плохо. Ван что-то ходит хмурый. Видимо, точно не хочет, чтобы была у него 7-я баранка в этом сезоне. Единственное, нас огорчает то, что недавно здесь закончился турнир. И ребята, которые, кстати, стоят в соседнем нашем 11-м секторе, они еще здесь остались на этот турнир. Ну, это не турнир, можно сказать, просто фестиваль. 3 крайних сектора по одной стороне дамбы и 3 крайних другом. Всего 6 команд. Мы будем соревноваться. И ребята вот эти как раз поймали на предыдущем турнире всего лишь 2 рыбки. Ну, мы легких путей не ищем. Будем ловить, пытаться. Ловить. Обязательно. Но завтра. Да, а сейчас Расстановка лагеря. он уже боится это слово вслух произносить. Про 50 и так далее. В общем, друзья, мы сейчас будем продолжать устанавливать лагерь. Потом у нас вечером будет небольшой банкет дружеский. И, собственно, завтра выйдем уже на связь, как Володя найдет перспективную точку, где поймает Екатерину. Или Добрыня. Или Добрыня. А потом будет говорить: Екатерина, ты была не права. Все, друзья,
болейте за нас, будем бороться. Утро начинается не с кофе. Что там, Володя, на завтрак? Еда. Наш сегодняшний завтрак. На обед что у нас? Не знаю. Посмотрим. Борщ? Можно борщ. Я думал, у тебя есть программа запланированная. А ты, оказывается, Программа не знаешь. запланированная есть, но надо менять дни по желанию. Поэтому, если борщ, значит борщ. Нет, то гуляш. Хлебушек местный, вкусный. Вчера мы ели вообще прямо. Шашлык не нужен был. Один хлеб бы ел. Ну, реально вкусный. Ну что, друзья, всем приятного аппетита. Да, будем ловить рыбку. Так, пару слов хочется сказать о снастях. Будет полезная информация тем, кто соберется на данный водоем. Здесь есть, из-за того, что средний вес очень крупный, рыбы трофейной много, здесь есть ограничения по монтажам. Первых, это длина лидкора. Она должна составлять минимум 90 сантиметров. Второй нюанс, это монолидер. Плетеные шук-лидеры здесь запрещены. Столкнулся с определенной проблемой, потому что сколько лет-то я их уже не вязал и не ловил на них. Ну, придется. Такие вот правила. Администрация водоема заботится о здоровье рыбы и вот по определенным причинам вводит данное ограничение. Плюс ко всему это леска. Минимум 0,30 леска, соответственно, тут сразу накладывается ограничение по дальности автоматически, потому что чудес не бывает. С 0,30 лески, да еще и с монолидером, я думаю, что дальше каких-нибудь 160 залетных здесь не получится. Вот нередко обращаю внимание, но сегодня стоит, потому что вы пишете постоянно: Вова, почему ты не рассказываешь про свои снасти? Потому что, как правило, я рыбачу на одни и те же удилища, а сегодня у нас прямо такой эксклюзивный комплект. Это 3 бланка, которые только-только заехали в Россию, это, можно сказать, предсерийные образцы. Это FBC CS3, он полностью обновился. Сейчас я абсолютно вообще не буду заострять на этом внимание. К концу сезона постараюсь я отснять вам видео. И 2 пуристы. Это пуриста XTF Distance и обычная 375. Скажу, что от этих бланков остались только названия. Вот маленькая вам такая информация. Пуриста внешне стала похожа на Impressive, FBC вообще на себя не похож. В общем, много чего интересного, потом вам расскажу. И, как и обещал, здесь на рыбалочке потестировать китайский трехчастик Trionis, карбон. Если вот закрыть этикетки, да, и не сравнивать бренды, реально можно перепутать. Но это касается только первого колена. Посмотрим, как себя этот трехчастник покажет. Собственно, и Баси решили намотать на них лески, опять же таки по тем причинам, что 0,30 леска, хотя бы с Баси, может быть, там каких-нибудь 5-10 метров прибавит, хотя говорят, что здесь большая дистанция ловли не нужна, там все ловят по тропинкам, так называемым, там 40-60, 80-90, и там где-то есть сектора 115-120 метров. Вот, поэтому сейчас будем манкериться и начинаем ловлю.
Вот, друзья, наша первая рыбка. Проклятие снялось. Ребята, всем привет. Сутки остались позади. Пока мы с одной рыбкой. Но самое главное, что проклятие этого демона снято. Все, седьмой баранки нам не видать. Вот, ну, несмотря на то, что в предыдущем турнире, который вот буквально недавно закончился, ребята ловили, сейчас вообще у нас, наверное, 5 рыб нет на всех. Ночь поймали только мы, единственную, одну рыбу. И вчера со старта поймали наши соседи 2 некрупных карпа. Мы забрали Big Fish суток, 8,190, по-моему. Вот. И сейчас вот недавно ребята напротив взвесили. Но мы заметили, что очень много всплесков на поверхности. И, возможно, из-за этого слома холод пришел, и рыбка там по непонятным причинам не питается, либо не опускается на дно. И мы сейчас решили провести эксперимент и половить на зигрик. Вчера у нас была заготовлена прикормка, состоящая из мелкой фракции, то есть сыпуха, мелкое зерно 6-компонентное. Порезали, поломали, точнее, сливки, перчика. В общем, такое. Просто вот мы на старте прощупывали. У нас и ближние дистанции, и средние, и дальние. Поймали с ближника с 40 метров. Вот. Сейчас мы, собственно, хотим все это дело использовать для того, чтобы заготовить смесь вместе вот с таким вот ядерным ликвидом Tiger-Nut, который, попадая в воду, мутит просто сумасшедшим образом. Попробуем. Если на просянке 6 команд, которые сидят в достаточно перспективных секторах, дамба вся занята и никто не ловит, значит, надо делать то как минимум еще что-то не пробовал. То есть половить в толще. Я думаю, что это будет нормальная идейка и удастся нам поймать. Конечно, если крупная рыба клюнет, то на 4-метровый зигрик еще то удовольствие вытаскивать их. Ну, с другой стороны, получим максимальный кайф. Так что сейчас заливаем все это дело и пробуем. Долгожданная поклевочка. Зацепил, да? Да, что такой довольный? Первая твоя за десяточка, наверное. Не, он вряд ли. Мне кажется, тоже 8. Да, ага. Вовторсик. Снова наш спаситель. Важно. Да, хороший кабан. Фух. Ну, я думаю, да. Тут десяточка должна быть, потому что он достаточно толстый. Снова. Блин. Так, подожди, давай вывалим сюда его. Потихоньку перекладывай. Я снизу буду тащить. Что ж ты, блин? Давай-то.
Ты вот так вот. Раз и все. Ну вот он, друзья, наш первый красавчик. Оп. По факту второй, но Вована, наверное, за десяточка первая. Доволен? Весы покажут, но пока да. Красивый. Да, голый, прям вены такие. Видишь, что здесь такая вот порода. Мелкие такие чешуйчики. Угу. С моей стороны их дофига. Точка наша сработала. Я тебе говорил. Давай кормить, у нас времени 5 минут осталось. Кстати, да. Володька на радостях побил свой бигфиш. Взвешивание сколько показало? 11,240. А у тебя- Следом мы забили кабана. Да, теперь у нас гречечка с кабанчиком. Дубак вообще неимоверный. Установили теплообменник. Теперь мы спасены. 18 литров на пару дней нам хватит. Завтра передают еще 16 метров в секунду 18 литров чего нам на двоих хватит? газа. Ты уточняй. Давай уже, Все готово. налаживай. Не забывай. Раз, два, Нет. И раст. И двест. И 300. Ну и 400. И... А? Всем доброе утро. Да. Доброе. Сидим, ребята, мы дальше с бараночкой не хотим, видимо, перебивать мой бигфиш. Остановимся на Вовановском 11200. Вот, на самом деле погода у нас поменялась. Сейчас дует наискосок встречно-боковой ветер с порывами до 16 метров. Палатку нашу тут качает. Но с нами есть верный помощник, теплообменчик, которому мы сегодня безумно рады. Сейчас у нас по старой доброй традиции завтрак с бургера. Кстати, это про тебя писали, что все мои фитнес-диета предыдущих выездов на смарку. Не, а Я мы... подтверждаю, это он виноват. Не-не-не. У нас фитнес-бургер. Ну, кстати, да. Все нормально. Сегодня медиум. Да? Бьется. В общем, друзья, какие мысли? На Зигрик мы вчера получили... пик у нас был. Да, ну сегодня с этим сильным ветром, не знаю, есть ли смысл ставить. Может быть, в пол воды попробовать поставить. Ну, ребята подловили, поймали 18 с копейками на противоположном берегу. Соседи наши сегодня ночью 2 рыбки взяли, а слева ничего. Мы тоже с нулем. Ну, конечно, да, рыбалочка такая на скользкого. Потому что не та активность, которую мы хотели бы. Но рыбы свои, наверное, законы, свои какие-то премудрости. Сам хозяин даже удивлен, что говорит, это вообще, говорит, на ворсянку не похоже. Таких турниров не было. Да. Ну ладно, мы сейчас сделали еще одну экспериментальную точку. Сместили чуть вправо, более глубоководные участки. Еще даже вчера смотрели
слизи карп или нет. Нет, нормально. И уже в какой? Во второй рыбе, да? Во второй рыбе Пелец 14, которым, в принципе, здесь все кормят. У нас тут тоже есть прикормки, есть насадки. Ну, как бы рыба питается, почему-то как бы не становится на точку, не активно не клюет. Вот это становится как бы пока загадкой. Ну ладно, будем решать, еще у нас сутки. Самое интересное сейчас впереди. Так что будем работать. Вот, друзья, просянка во всей красе. Ноябрь, градусов 10. И как правильно пишет Яндекс, погода ощущается как +1, +2. Может быть, еще и холодней. Но, несмотря на все это, продолжаем кормить. Вчера мы вот замешивали микс для зигрига, и остался у нас немножко вечернего закорма. И сейчас кормим. Вован уже перчатки одел, потому что реально холодно. Такой пронизывающий ветер. Сейчас будем кормить. Дистанции, слава богу, у нас небольшие. Там порядка 90 метров. И многие думают, что в этот ветер при использовании монолески на сподовом катушке нужно прибавить. На самом деле, друзья, я уже отснял полностью видеосюжет, и я был на самом деле немножко сам в шоке от того, какое имеет растяжение леска. Я примерно снимал в таких погодных условиях и в штиль. В ближайшее время выйдет видео, вы сами удивитесь на самом деле, где мы кормим. Вот. Ребята только что поймали напротив нас 14 сектор рыбу крупную 25-200. У нас тишина справа, слева, сектора молчат. Если вчера ночью как ветер подул и до обеда, буквально наверное, час назад он поменялся. Раньше он дул вообще в сторону хвоста, сейчас он немножко у нас получился уже встречный. Вот надеемся, что рыбку сейчас сюда нам поближе пригонит, и мы все-таки обновим свои бигфиши. Так, друзья, в общем, сейчас мы делаем очередные перезабросы. По насадкам, как обычно, на любой водоем готовишься, собираешь какую-то информацию. Мне уже написал, наверное, 10-1.5 людей, которые узнали, что я здесь нахожусь, хотя уже последние, наверное, 1,5 месяца я вообще отсутствую в соцсетях по определенным причинам. Но все равно многие узнали. Спасибо огромное за советы, за карты, глубин и по насадкам. В принципе, очень много схожего. Больше всего здесь предпочитают насадки обычный пелец. Он же присутствует в прикормке, причем некоторые советуют с желтой либо с красной шляпкой, а некоторые советуют категорично поставить только одиночный пелец без всяких шапочек. Как вы думаете, по какой причине этот совет вообще произошел? Напишите свой ответ в комментариях. А пока вы пишете, я вам расскажу свою версию, как я думаю. Изначально, изучая английские статьи,
по карпу и ловле, я наткнулся на одну статью, в которой было объяснено, почему, собственно, появились дамблсы. Они, когда на своих маленьких водоемах ловят по несколько раз или десятков даже раз рыбу, она привыкает, что круглая форма приносит опасность. Соответственно, они видоизменили бойл, немножко его удлинив, и тем самым оттуда же, наверное, пошло вот эта привычка подрезать бойл и изменять форму. Я не знаю, можно верить, можно не верить этому мифу, но смысл пеллетса шляпки и без шляпки может быть отсюда же. Кормят обычным пеллетсом, да, там, или на который у нас присутствует прикормки Robin Red. Его же мы сажаем в насадку, но со шляпкой. Может быть, рыба тут ее десятки раз уже перелавливает, и она привыкает, что если обычный пеллетс, которым кормят, его можно смело есть. А если без, а если наоборот со шляпкой, то это какая-то опасность и так далее. Тут можно только спорить до беспамятства. Кто будет прав, кто виноват, непонятно. В общем, я поступил, взял немножко советов разному. Соответственно, пылик, соло маленького диаметра, вафтерс, на который, кстати, мы поймали уже рыбу и насадил этот вафтерс Вован. Причем насадил неправильно. Обычно я делаю, чтобы был маленький волос, а он сделал его прямо с большим волосом, как будто под тонущую насадку, но при всем при этом мы рыбу взяли. Да, она была не совсем удачно засечена, но тем не менее. Вот. Да, эта насадка требует частых перезабросов. Мы посмотрели по растворению примерно, сколько у нас, часа 2, да? 2-2,5. У нас какой-то пик непонятный. Ложная была тревога. Вот, поэтому мы пробуем и так, и сяк. Отклики есть, но очень-очень редкие. У нас сейчас, получается, была рыба вчера, точнее, с ближней точки, 42 метра. Хотя советовали 47, кто-то 48. Просто кто, видимо, найдет какие-то интересные для себя дистанции, те и нам говорили. Ну, все плюс-минус советы сводились к 3 дистанциям. Это от 40 до 48-7, вторая там от 80 до 90 и третья там 115-110 метров. Вот, в общем, друзья, идем на очередной перезаброс. Вот такая у нас пока разноцветная гирлянда: белый, желтый, розовый и пылики. Вот. Будем ждать. Не переключайтесь. У нас крайний закорм, возможно, даже в этом сезоне. Да. Ну, рыбки у нас нет, ребята напротив неплохо подлавливают. 13-14 сектор, 12 в углу прямо сзади нас с нулем. Наша сторона тоже пока молчит, кто-то ночью подлавливает по 1-2 рыбки. Ну, в целом, конечно, это далеко не результат. Давай, в общем, Вован, вскрывай пакет. У нас вчера он замешал, ты подними, фруктовых бойлов, желтых и оранжевых, слива и банан, да, по-моему, это был. То есть такая вот легкая пылящая фракция, которая у нас составляла и
собственно, стартовый закорм. Сейчас мы решили не углубляться по такому клёву в какие-то тяжелые крупные фракции. На этом, собственно, и останемся, потому что, ну, никакого смысла валить корма нет. Я думаю, и мы решили, что шлейф, постоянно какой-то подавать пищевой ароматический сигнал, наверное, будет более предпочтительный. За исключением пельчика. Володя верит в всякие аминокомплексы, так что давай замачивай пелец. Мы специально сейчас после обеда решили сразу заняться этим делом, чтобы пелец впитал в себя вот эти максимальное количество аромы, в том числе. Так, держи вот этот быстрорастворимый, который я пытался использовать на флэт, пингинг пелец. Хотя его можно, кстати, его оставить на ближничок. Он специально, видишь, написано типа пульки. Ты охотник, ты должен понимать. И они типа неплохо летят с рогатки и с кобры. Ну, поэтому да. Но я никогда не пробовал. Но, в принципе, теоретически мы, давай, правда, их на сороковник, может, оставим. Да, потому что у нас и так есть чем. Давай вот этот вот закинем. Тигровый орех. Да, мы решили сделать немножко акцент в сторону микса тигрового ореха. Сейчас я бойлов, потому что, ну, не знаю, мне почему-то верится, что этот вкус этой бойлов по холодной воде, может быть, неплохо себя проявит. У нас стартовый был с фруктами и сливой. Сейчас будет вот такой фруктовый, и давай мы потом, ну, в конце поломаем, как мы делали вчера. Немножко вот так вот, тоже все мелкое, все такое ломаное. Ты полностью решил вылить амина? Да. А там оставалось чуть-чуть. Сейчас у нас, чувствую, Добрыня с Катериной приплывут. Кто не в курсе, над чем мы смеялись в начале рыбалки, здесь в водоеме есть несколько крупных рыб. Две из них это Катерина и Добрыня. Недавно их ловили. Одна была сколько? 32. 32 плюс это Добрыня, Екатерина, по-моему, в районе 28. 29, да. Ну, короче, обе достойные рыбы под 30-ку. Так, и давай вот этот вот хайт-тракт по холодной воде. Ну, скажем так, теоретически разрешено увеличивать количество аромы. Мы вчера, кстати, поймали рыбу, я полностью стик затиповал в этой штуке и забросил. И через сколько у нас? Где-то минут через 40, да, сразу? 40 поклевка. Мы закормились, новую точку, я туда забросил палку с этой штукой, и мы получили поклевку. Ну, может быть, не знаю, сработает, конечно, мало верится. Я думаю, что просто тоже заливай пелец и перемешивай. Потому что в целом, ну, скажем так, рыба не активна. Не так уж и много команд сидит здесь. У нас 6 пар. И в целом, скажем так, подлавливает всего лишь одна. Хотя могли тут спокойно и гораздо побольше. Собственно, друзья, две задачи у нас выполнены. Осталась хотя бы одна общая. Перебить мой Big Fish 16, там 800 плюс нам надо. Ну, короче, если на весах увидим цифру 17, то уже смело можно сворачивать палатку и лагерь. Вот. Вот. Вот, так что идея какая? Долавливаем, бери по 5 горстей тигрового ореха. В конце самом добавим микс зерновых, 6-компонентный, мелкий. А у тебя, кстати, конопля, да, осталась одна банка? Надо посмотреть, возможно, да. Вот. Конопельку тоже сейчас можно в больших количествах. Вообще, ребята, которые мне вот советовали, у них есть интересная тактика, которая имеет место быть. Они варят в большом количестве коноплю, мелкие зерна и мелкий микс пеллетсов. То есть делают такой ковер и на фоне него ловят на небольшие насадки, приподнятые, либо там пельчик небольшой. Там. Карп, по сути, чувствует запах прикормки, насытиться не может, потому что все мелкое, он постоянно все это пылесосит, находится постоянно в точке. И вот со стиками там диполные оснасточки периодически летят, которые быстро карп находит. Ну, мы пытаемся что-то похожее сейчас сделать, за исключением, ну, хотя у нас тоже ломаные бойлы здесь, половину в труху, половину такие мелкие. Так что, друзья,
крайняя ночь все расставит на свои места. Подошву твою посмотрим сейчас. Ну-ка, поверни срезик. Не, нормально. Как раз медиум. За бигфиш твой? Да? И за твой? Моего еще нет. Будет, Будет. через полчаса будет. Ну, я думаю, да. Побежим. А если будет 13200, побежишь? Я ж не знаю, что там. Побегу в любом случае. Если маленький, я тебя позову, скажу, что там мешок. Ну что, друзья, финишная прямая закончилась. В общем, больше мы ничего не поймали. Закончили символично на последнем месте. Вот. Ну что, какие у тебя впечатления? Впечатления неплохие, водоем интересный. Стоит сюда, я думаю, вернуться еще. Да, Ехать только далековато, единственный минус. да, сейчас уже все собрали. Осталось последний штрих удочки закинуть наверх. Да, задачу мы выполнили. Ушли от нуля, 7-я баранка не случилась твоя. И побили мой биг. И побили бигфиш. Но мой не получилось побить, поэтому будет повод еще раз сюда вернуться. Да, в целом, конечно, если посмотреть на турнирную таблицу протокол,
Ну, соревнованием, конечно, сложно назвать, но все равно все как положено, все по правилам было. Ребята там получили кубки, медали, денежные вознаграждения. Мы, кстати, да, забрали тоже Big Fish первых суток. Такой утешительный приз. Да, ну все равно, ладно. Понятно, что ноябрь, ну, в любом случае, вот, если не вчерашний штормовой ветер, да, погодка, Да, я которая... думаю, было бы поинтереснее ловить, потому что ну, наш Щас- берег вообще не подловил. Да, сейчас вообще красота, хоть еще оставайся, но дела, работа, семья. Поэтому, друзья, мы на этом сезон закрываем. Вам ни хвоста, ни чешуи, кто еще попытает удачи. Всем пока. Пока.